обычно проходит жизнь. Но настал день, который не ждали. Две тропинки пересеклись, и вдвоем вы повстречались. И глаза ты ей посмотрел, а она улыбнулась нежно. Так встречаются двое людей для жизни одной совместной. Это любовь, две тропинки свела. Это любовь, два сердечка пленила. Это любовь за собой позвала вас двоих. Это любовь, две тропинки свела. Это любовь, два сердечка пленила. Это любовь за собой позвала в дорогу одну. Солдаты, амур, и
куда торопишься, куда собрался? Как куда? Своей куда. А ты знаешь, что мы невестой дорожим и просто так ее не отдадим. Готов ли ты пройти испытание? Ну, а куда денешься? Да на одной ноге сейчас. Итак, если ты задумался на минутку, или ошибся, ласковым словом, или ошибся, то платишь штраф. А нету денег, так мы за тебя задание приготовили. Предлагаю тебе пройти первое испытание. Любимая, киса моя, радость моя, прекрасная, очаровательная, милая. Милая была. Молодцы. Следующий. Помогай, помогай. Высота шпильки на ее праздничных туфлях 12 сантиметров. 11. Молодец, вы не молодец. Он угадал точно точно. Давай дальше. Сколько гостей будет на вашей свадьбе? 30. Молодец. Все составляющие, чтобы ты сделал формулу вашего семейного счастья. Держи. Так, Руслан, сзади можно все отклеить. И, естественно, приклеишь туда. Хорошо, понял. Посмотрим, что у вас получится. Хочу сесть. Семейное счастье, уважение, любовь, забота, упреки. Равно у вас есть, не забывайте. Упреки. Ну что, клей? Так что клей-то? Давай, говори. Был как человек, как он будет стоять. Уважаемый минус, уберите, давай. Ты должен подобрать ключик к ее дверце и лопнуть, соответственно, эти шарики. В одном из них ключ, в других расписки. Интересно, слово ключ. Я думал, там ключ лежит. Так, какой шарик лопать первый? Посередине это сразу видно, что... Вот в этом. Да, я тоже так думаю. Какая уверенность. Нет. Так, вон. Что у нас туда выпало? Расписка. Так, что у нас жених обещает? Он обещает каждое утро готовить завтрак своей любимой. Обещаешь? Чего там сделать? Каждое утро готовить завтрак своей любимой. Обещаешь? Я так не знаю, даже подумаю. Ну все, значит, не войдешь. Обещаю, конечно. Дальше. Так. Ключ! Можешь ходить? Итак. Так. Заходим. Не, вот этот более красивый старт. Надо на этом все пить. Давай, давай. Старались, видишь, какое взяло. Молодец, похлопаем жениху, поддержим его. Нашей невесте. Видим, что ты ее любишь, ценишь ее, дорожишь. Скажи, проходи. Наша новая квартира. Ну что же, уважаемый жених, я мама невесты. Я ее холила, берегла. И поэтому я хочу, чтобы, передавая ее тебе, ты также ее любил, берег, лелеял. Все будет сделано. Здравствуйте. А теперь, гости дорогие, проходите. Давайте отпразднуем. Just you. Some people say that everything has got its place and time, even the day.
see how beautiful you are to me. No wonderland. Sure, there'll be times we wanna say goodbye, but even if we try, there are some things in this life won't be denied. Won't. Соединив тем самым свои сердца и судьбы для того, чтобы никогда не расставаться, всегда и во всем быть вместе, я обязана спросить вас, является ли ваше решение стать мужем и женой взаимным, свободным и искренним? И готовы ли вы поддерживать друг друга в радости и в печали, в бедности и богатстве, в здравии и в болезни? С этими вопросами я обращаюсь к вам, жених. Готов. На эти же вопросы жду ответа от вас, невеста. Готова. Ваши ответы подтверждают ваше взаимное согласие и дают мне право ваш брак зарегистрировать. А сейчас ваше устное согласие и желание прошу скрепить с вами подписи. Пожалуйста. И по вашему взаимному согласию, 22 февраля 2017 года брак между вами зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. Знак взаимной любви, взаимной верности и преданности друг другу прошу обменяться обручальными кольцами. Пожалуйста. Thank you.
создали семью, добровольный союз любви и верности. Я от чистого сердца поздравляю вас и желаю вам счастья. И носите ваши обручальные кольца с гордостью, достоинством и благодарностью за ту честь, которую вы оказали друг другу. Разрешите в этот торжественный знаменательный день вручить самый главный и самый важный ваш семейный документ – свидетельство о заключении брака. Берегите его, берегите то прекрасное и светлое чувство, которое соединило вас. И помните, что есть одно неизменное счастье – жить для любого человека. Аплодируем самой счастливой паре Российской Федерации. Дети, поздравляем вас с бракосочетанием, с рождением новой семьи. Благословляю вас на долгую счастливую жизнь. Преподносим вам каравай, символ любви, благополучия, богатства. Любви вам. Спасибо. Ну, есть что-то хлопать.
Ну, все сказано. Да? А по традиции все-таки крова не ломают, а кусают, да? Давайте, будем поддерживать. Три, четыре. Давай. Приглашаем всех сварить зал, замутаженный, пожалуйста. Добрый вечер, дорогие друзья. Еще раз всем здравствуйте, всем хорошего настроения. Все пришли не с пустыми руками, не будем голословными, знаете, прекрасная традиция одарить наших молодых своими замечательными подарками. Слова от всей души, от всего сердца будут считаться настоящими. Настоящие пожелания обязательно всегда сбываются. Бесконечно ваша нежность. Мы так счастливы сейчас. Доброта, тепло, душевность. Пусть царят в семье у вас. Радость ленточкой атласной свяжет вам навек сердца. Сохранят союз прекрасный, обручальный два кольца. Пусть история вашей любви много солнечных лет продолжается. Пусть для вас, молодые, все дни лишь с улыбок всегда начинаются. Пусть во всем помогают друзья, и желания любые сбываются. Пусть прекрасна будет семья, и легко все у вас получается. Молодые, желаем счастья и добра. Пусть будет светлая дорога, пусть будет дружная семья. Храните чувства, нежность, ласку. Не забывайте первых встреч. И кольца, те, что взяли в руки, сумейте до конца сберечь. Поздравляем еще раз. Еще поздравление, пожалуйста. Микрофончик желаете? Берегите друг друга, уважайте. Катюш, терпи. Мужчины не такие, но самое главное, старайся понять мужа всегда. Вот, будешь понимать, будешь насмех переводить как-то все, вот это значит, будете долго жить и счастливы. У вас сегодня создалась новая семья. Цените друг друга, любите друг друга, будьте счастливы. Удачи. Любовь, на новые года, пусть солнце светит вам.
в этот цвет торжественный мир. Ваша грязь рука об руку вместе, для вас отныне дорога одна. Были вы жених и невеста, а теперь стали муж и жена. И бокал я за то поднимаю, чтобы в вас не коснулась беда. И я чистого сердца желаю в этот день торжественный.